Привет! Сегодня у нас уже 6-й пакет. Тут 2 6-х пакета, большой и маленький. И деталей очень много, особенно мелких.
Смотри, тут много мелких деталей. Тут золотых много в этой части было. Тут вот эти открываются, это самое классное, мне кажется. И вот тут вот даже, наверное, поместится человечек, только меня расстроило одно, что вот тут стульчик неудобный для человечка. Почему неудобный? Потому что там неудобно ему будет садиться. Это кресло только для этого капитана, потому что у него одна нога, а другая сломана. Вот у него прям комната целиком золотая. Вот тут можно вот так вот, как дверь секретная, проветрить стакан. Да нам встреч. Лайк и подписка.